уважаемые зрители! Сегодня мы с вами поговорим на такую тему, как затяжной кашель. Многие из вас болели вирусными заболеваниями, бактериальными заболеваниями, и как один из симптомов это был кашель. Итак, если возникает кашель, обычно мы знаем, что данное состояние длится 5-7 дней, до 2 недель максимум. Если же кашель затягивается и длится больше 2-3 месяцев, необходимо четко начать причину, из-за чего это может быть. Итак, первое, самое распространенное и то, что вы знаете, это инфекционный агент. То есть, как правило, идет поражение верхних дыхательных путей. Вначале может быть вирусом, потом бактерией, снижается местный иммунитет и, как говорят в народе, инфекция опускается ниже. То есть поражает бронхи, поражает легкие и возможно развитие таких заболеваний, как хронический бронхит, либо какие-то изменения уже в легких, типа обструктивного синдрома. Все это может давать затяжной длительный кашель, но под действием тех же антибиотиков, которые воздействуют на бактерии, данная симптоматика полностью проходит и пациент у нас выздоравливает. Второе, то, что может давать и раздражать бронхи и легкие, это курение. То есть при курении дым высокой температуры попадает, воздействует на слизистую, приводит к хроническому воспалительному процессу, и это также может провоцировать формирование и развитие длительного кашля. И еще две причины, о которых мало кому известно. Сейчас многие соблюдают и хотят похудеть. В итоге применяют безжировые диеты. Зачем нужен жир в организме? У нас в легких есть такие маленькие пузырьки, которые участвуют именно в газообмене. С внутренней стороны они покрыты веществом, которое называется сурфактант. Если мы малое количество жиров получаем с нашим организмом, количество этого сурфактанта внутренней оболочки вот этих мешочков резко уменьшается. И легкие становятся очень чувствительные именно к перепаду химических свойств воздуха. То есть сухой воздух, увлажненный воздух, горячий воздух, холодный воздух. Все это может вызывать развитие хронического воспалительного процесса. Поэтому это одна также может быть из причин. И самая еще малоизученная, на которую многие не обращают внимания, это побочное действие лекарств. У многих препаратов, которые применяют гипертоники для снижения давления, одним из побочных эффектов прописано возникновение кашля. И человек длительное время, который принимает эти препараты, к сожалению, либо не обращает внимания, либо забывает о таких побочных эффектах. В итоге он и пьет препараты для снижения давления, которые являются причиной его кашля, и пьет препараты, которые направлены на борьбу с кашлем. Возникает замкнутый круг, который никак невозможно разорвать. Поэтому, если вы параллельно принимаете какие-то препараты, обязательно перечитайте побочные эффекты, которые есть в них. И если там побочным эффектом есть кашель, обратитесь к специалисту, чтобы он заменил вам данный препарат на какой-то аналог. Итак, мы уже с вами говорили, что легким для нормальной работы нужен жир. Поэтому, если возникает сухой длительный кашель, как альтернатива, это прием препаратов. Как сделать определенную смесь, которая будет очень эффективно воздействовать? Вы берете одну часть меда, одну часть сливочного масла и одну часть столетника. Все это дело вы перемешиваете, получаете однородную массу, ставите в холодильник на 3-4 дня. И после этого начинаете употреблять по чайной ложке 2-3 раза в день на протяжении месяца. И явления, которые у вас возникли до этого, сухой, длительно непроходящий кашель, будут меньше и меньше вас беспокоить. Также параллельно с этим можно попить настой ромашки. Ромашка обладает большим количеством действий. Это и антисептик, это и противовоспалительный препарат.
То есть комбинированное воздействие. Как заваривать? Чайная ложка на стакан воды, настоять 30-40 минут, процедить и пьем стаканчик утром, стакан на ночь и обязательно лекарственную форму применяем натощак. Курс 2-3 недели. Вот комбинированное вот такое лечение и будет давать хороший ощутимый эффект. На этом наша лекция подходит к концу. Вопросы в комментариях. Всего доброго.